Я людина, которая имеет слово, не обмане. Я не хочу обманывать и обманывать э, жителей Крыма. Была реальная, абсолютно возможность, чтобы Крым остался в Украине. В первые дни, их было дней пять, когда 100 человек захватили здание Верховного Совета и э, Кабмина Крыма, быстро, два часа, молниеносная операция обезвредили двух людей, которые там лавари в наручниках привезли в Киев, и все. Никаких бы не было этих псевдореферендумов и о вот тех проблемах, о которых сейчас мы говорим. Быстро, молниеносно, в рамках закона. Этого не сделали. Ответственность лежит на ком? Не знаю, считай закон. В Конституции написано, президент забеспечивает территориальную силу и естественную с кордонами. Кто сейчас президент Турчинов? Турчина вместо того, чтобы провести эту антитеррористическую операцию, тогда не допустить никаких обострений, унижений и всего прочего, он назначил руководителя антитеррористического центра при СБУ, знаете когда? Через 40 дней, аж 7 апреля. Я считаю, это преступная бездеятельность с тяжелыми последствиями. За это придется отвечать. Сейчас не хочу обманывать граждан Крыма. Когда там Русская конституция, русская армия, русский рубль и все прочее. Говорить о том, что все, кто хотят, проголосуют, нереально. Единственный вариант для этих людей, и правительство будет делать, и ЦВК будет делать, если они хотят и могут, то приехать на Херсонщину и там проголосовать. Никаких избирательных участков на территории Крыма по избранию президента Украины не будет. Чтобы мы не обманывали людей.